растрепал. Что делать, если в лесу встретил волка? Сохрани себе жизнь. Ща расскажу. Уже послезавтра выложат купон на бесплатный комбо-обед в Бургер Кинг, а также на 500 рен на поездки на электросамокате. Ссылка доступна всего лишь 2 часа. Закреп. Местные в основном в курсе, в какие места в лесу лучше не входить и где территория волков. Но если вы вдруг уже лицом к лицу, пожалуйста, без резких движений, боковым зрением понимая то, что если он не рычит, не пригнуты уши и он не в присядку, еще не все так страшно. Он сейчас не прыгает на тебя. Аккуратно бочком отходи от него. Но если вдруг он понимает, что сейчас напрыгнет на тебя, то слабые зоны у него это шея, глаза, нос, а также место смыка челюсти. И если вдруг есть при себе, обязательно аккуратно достань нож или перцовый баллон.